Поклонники пляжного отдыха, адепты томной полуденной дремы на берегу озера, любители мягкого климата, безветренной погоды и первозданной природы, кажется, я нашла для нас с вами симпатичное местечко. Ловите 3 впечатляющих факта. Озеро Ая встречает гостей прямо у въезда в Горный Алтай. Это всего в 30 минутах на машине от аэропорта Горно-Алтайска, что делает это место одним из самых доступных пляжных курортов региона. Озеро Ая расположилось по соседству с рекой Катунь, одной из самых живописных на Алтае. В солнечную погоду в конце лета и осенью ее вода бирюзового цвета. Знаете, почему озеро называется Ая? В переводе с алтайского это значит «луна». По легенде, раньше здесь хозяйничал людоед, и луна, устав смотреть на страдания людей, спустилась с неба, схватила его и бросила, что было сил, в реку Катунь. Там, где луна коснулась земли, остался след, и теперь это озеро Ая. Вот как красиво! Где здесь остановиться? Озеро Ая окружено самым разнообразным жильем. Здесь есть виллы, бунгало, коттеджи, отели, а еще дома отдыха и турбазы. На территории некоторых из них за отдельную плату можно даже поставить палатку. А я поселилась в стороне от туристической инфраструктуры. В лесу, в Шишке. Да-да, в Шишке. Он так и называется – Шишка-дом. Здесь есть все, к чему мы привыкли в хороших гостиницах, и вся эта роскошь посреди лесной тишины и всего в 10 минутах на машине от озера Ая. Когда я выбирала место, где остановиться, в отзывах к этому отелю я прочла, что все хвалят удобство матрасов, качество постельного белья и идеальную чистоту. Очень приятно, что отзывы правдивые. Но вот почему я выбрала именно этот домик. Посмотрите, терраса с видом на реку Катунь и горы. Красота неимоверная. Спокойное, уединенное место с по-настоящему дикой природой и городским комфортом. Знаете, что для меня по-настоящему важно на отдыхе? Это когда приезжаешь в отель и понимаешь, это оно. То самое, о чем мечтала и чего хотела. И не нужно себя уговаривать, зато дешево или и так сойдет. А просто выдыхаешь, расслабляешься и наслаждаешься отдыхом. А впрочем, я же сюда приехала на озеро. Побежали смотреть красоту. Озеро Ая – это не только про «ай, какая красота», это еще и про «ай, как полезно». Хотите оздоравливаться по-алтайски? Рядом целый спа-комплекс, бассейны с морской водой, хамам, финская и соляная сауна, фито-бар. Ну что, прокатимся, посмотрим? Кстати, ни за что не догадаетесь, на чем я тут собралась прокатиться. Ай, как роскошно! Большинство пляжей здесь принадлежат отелям и бесплатны для их постояльцев. Если захочется разнообразия, на любой другой пляж тоже можно попасть, но уже за деньги. В восточной части озера притаился небольшой остров любви. Самые романтичные натуры добираются до него вплавь. Я, видимо, не настолько романтична. Ну а если вы хотите ощущений поострее, я настоятельно рекомендую вам сабборд.
Кстати, доказано, что по этому озеру уже в давние времена ходили на лодках. Ученые обнаружили на дне уникальную 300-летнюю лодку, выдолбленную из цельного ствола исполинской сосны. Вот такое вот озеро Ая. Маленькое, но удаленькое. А что еще примечательного есть в округе? На мой личный вкус есть одно место, которое обязательно к посещению. Старинное сибирское село, где начиналась история человека, которого знает вся страна. Актера, режиссера и писателя Василия Макарыча Шукшина. Поехали! И вот вам лайфхак. По пути остановитесь у подножия горы Пикет. С ее вершины открывается живописная панорама поймы реки Катуни и предгорья Алтая. Хорошее начало для знакомства с шукшинскими местами. Вот она, настоящая глубинка, где время будто застыло. Село Сростки. Кажется, вот-вот из-за поворота выйдет молодой Шукшин в стоптанных сапогах, с тетрадкой стихов в кармане. В местной школе он сидел за партой. На этом берегу Катуни мечтал о большом кино. А вон тот дом, его музей, где все по-прежнему. А я отправляюсь в школу, где Шукшин сначала учился, а позже и работал. Эта история не только о нем, но и о его маме. А сохранились какие-то ее портреты или, может быть, их совместные фотографии? Очень хочется увидеть этого человека. Здесь она молодая, 24 года ей на этом снимке. 24? 24. С Васей она на фотографии. Меня поражает, как он смело смотрит на фотографа на этой фотографии. Все-таки 3-летний мальчик. Это мемориальный класс, в котором Василий Макарыч учился. Последний год в этой школе. Он учился в 7 классе, это был 1944 год. Предпоследняя парта? Да, предпоследняя. И вот здесь парта. приоткрыта, да, вот эта часть парты, да. как если бы он только что ее откинул и Да, вышел на перемену. Да, выбежал. А на этом снимке Василий с друзьями уже через год после окончания школы. Какие все молодые и симпатичные. Они себя считали взрослыми. Это поколение мальчишек, которые не воевали, но они очень много работали. И поэтому они считали себя взрослыми мужиками. Но еще и любили такие азартные игры, как, например, бабки. О! А вот и те самые бабки, в которые играл Вася Шукшин. Суть игры заключалась в том, чтобы вот эти косточки выставить в фигуры, разбить их, и кто справлялся с этой задачей, забирал все бабки себе. Оттуда и пошло выражение «бабки в кармане». Кто с этим справлялся, имел большое богатство, кто не мог выбить фигуру, оставался без бабок. Потрясающее место. Исток легендарного человека. В своих произведениях Василий Макарыч писал, что он редко кому завидует, но завидует своим предкам, их невероятной силе, выносливости. Говорил о том, что я ведь лишь представляю, как им это далось, а они этот путь прошли. Но мне кажется, сам он не мог в полной мере осознать, насколько он соответствует своим предкам, насколько он силен и мощен. В ГИТИС я поступила в итоге, прочитав именно отрывок из его произведения «Печки-лавочки». Здорово, что оказалась в этом знаковом месте не только для всех нас, но и для себя лично. Культура культурой, а ужин по расписанию. А не отведать ли мне в ресторане-музее местный деликатес «Алтайский папоротник»? А что, все логично? В Шишке живу, в музее ем папоротник. Как же здесь атмосферно! На стенах французские гобелены конца XIX века, цветное стекло 60-х годов, расписные белорусские ковры, маляванки. В таком месте обычная трапеза станет праздником.
Сегодня у меня на ужин теплый салат с папоротником и алтайской говядиной. Для меня папоротник – это экзотика. А для местных такая же зелень все равно, что петрушка или укроп. Попробуем, каков он на вкус. Хрустит. И вот по текстуре он мне напоминает стручковую фасоль. А по вкусу – ревень. Папоротник называют соленый орляк. По легенде, если сломать стебель, то на сломе будет виден как бы силуэт орла. Сломать его у меня уже не получится, так что поверим на слово. Какая разница, что там на сломе, если это так вкусно и так звонко хрустит. Так. Я уже вижу, как вы собрались в лес за папоротником. Даже не пытайтесь. Во-первых, потому что собирают папоротник в строго определенное время, в конце мая. А во-вторых, потому что годятся к употреблению только молодые побеги. Скрученные спиралью, так называемые улиточки. Вы лучше приезжайте в Алтайский край и попробуйте здесь. Мой приезд на Алтай совпал с сезоном грибов. Пошли рыжики и сыроежки. А вот на мой стол дошли белые в виде соуса к вареникам. А он какой аппетитный. Нежно, вкусно и привычно понятно. Русская кухня для русской души. Специфика или особенность кухни на Алтае заключается в том, что на стол часто попадают именно те продукты, которые здесь легко получить. Ну, например, папоротник, который можем собрать в лесу, ягоды, грибы. И вот даже картофель, который есть в моих варениках, он тоже местный. Рекомендую налегать на местный натурпродукт. И наслаждаться, как я. Я вообще знатный кофеман. Но мне кажется, быть на Алтае и не пить чаев из алтайских трав – это гастрономическое преступление. Боже, какой аромат! Я в этом не спец, но, кажется, здесь слышится все алтайское разнотравье. Убаюкивает. Просто чистейший глоток пользы. Укрепляю иммунитет впрок перед долгими зимними московскими вечерами. На Алтае есть еще одно чудо-средство, которое помогает людям восстанавливать силы. Весной у местных оленей, моралов, отрастают рога, панты, наполненные целебными веществами. Так вот, их используют для приготовления уникальных ванн. Привет. Величественный. С характером. Надо подходить осторожно, когда он это позволит. Артур, а я вот собралась пройти процедуру пантовой ванны. Но когда я смотрю на это прекрасное животное, мне как-то становится не по себе. Мне становится страшно и не хочется, чтобы ради моего здоровья и красоты этому животному вредили. Срезка рогов, как вообще моралы переживают эту процедуру? Для того, чтобы не переживать об этой процедуре, нужно понимать, для чего мы вообще им срезаем. Если не срезать панты моралам, они их тревожат, беспокоят, они постоянно пытаются нанести вред и увечья своим соплеменникам из стада или биться об деревья, начнут головой, и может морал очень сильно пострадать. Благодаря тому, что мы проводим ему срезку, моралу не нужно об этом заботиться. Мы оставляем ему маленькую корочку, которая сама у него спадет в момент, когда будет готова. Поскольку рога у животных еще мягкие, на всю эту операцию уходит не больше 3 минут.
Чтобы обеззаразить срезы, их затирают специальной сухой смесью, а чтобы сохранить полезную кровь, которая содержится в пантах, их всего на несколько минут опускают в кипящую воду. Затем их ждет дальнейшая переработка, их варят, консервируют или отправляют на производство. Ну что ж, решено, ванну приму. Но прежде хочу вдоволь налюбоваться всей этой милотой. Моралушка прибежала тоже, смотри-ка. С таким аппетитом жуют. Смотри, смотри, как бэмбики наблюдают. Мне разрешили покормить оленей. Пойду учиться, как это делается. Пойдете вместе со мной. Хочу, чтобы тоже мой вклад был в это кормление внесен. Держать придется крепко, тяжелая ноша. Бэмбиков мы покормили. А теперь, если пойдем прямо на цыпочках, я попробую вам показать маленьких детенышей косуль. Вон они. Косулики. Такие тонконогие. Ой, такие малышечки, такие малышечки. Оторваться от оленей невозможно. Вика, соберись, ванна стынет. «15 минут в этой теплой ванне, и чувствуешь себя, ну, не новорожденным олененком, но бодрым как минимум, будто бы тебе поменяли батарейку. И это тот самый случай, когда красота не требует жертв, ни один морал не пострадал. Почему пантовые ванны так полезны? Пантовые ванны содержат витамины, аминокислоты, макро- и микроэлементы, которые помогают укрепить организм. На что в организме оказывает большее влияние? В первую очередь они действуют на сердечно-сосудистую систему, то есть они разжижают кровь. Также действуют на опорно-двигательные аппараты. Если есть у вас заболевания суставов, артроз, артрит, остеохондроз. Также помогают регенерации клеток кожи, улучшается сон, работоспособность. О, это то, что мне нужно. Улучшить сон и повысить работоспособность, чтобы успеть увидеть как можно больше. Еще какие-то есть, может быть, омолаживающий эффект? Да, за счет регенерации клеток кожи они омолаживают, подтягивают. Ну что, будем погружаться? Самые эффективные пантовые ванны на моральниках, потому что концентрация полезных веществ в свежей продукции выше и целебное действие эффективнее. Поклонники этой процедуры специально приезжают на Алтай в июне. Я немножко опоздала, но будет повод в следующий раз приехать на Алтай пораньше. Интересное ощущение от этой процедуры. Когда мне пообещали эффект перезарядки после этой ванны, я, конечно, ждала буквально вот только погружусь в воду и буду чувствовать максимально быстрый прилив энергии. Но вместо этого я так расслабилась. Наверное, таким образом организм как раз-таки максимально быстро перешел в состояние отдыха, чтобы после окончания процедуры максимально быстро перейти в состояние бодрости духа, сил, энергии и жажды новых впечатлений. Алтай – настоящий рай для любителей активного отдыха. Что возможно в окрестностях озера Ая? Совершить вылазку к загадочной скале Чертов Палец, покорить священную гору Бабырган, где, по легенде, бывал сам Чингисхан, отправиться в Тавдинские пещеры, знаменитые своими древними рисунками. Ну а если и это не взбодрит, у меня есть козырная карта Виа Феррата. Погнали, покажу. В переводе с итальянского «Via Ferrata» означает «дорога из железа». Так оно в принципе и есть, а проходит эта железная дорога по самым что ни на есть отвесным скалам, где нужно передвигаться только с помощью страховки и прочих альпинистских прибамбасов. Это и небольшие ступени скобы, и металлические штыри, и лестницы.
Ну что, проверяем снаряжение, надеваем каску, получаем инструктаж и полный вперед. Точнее, наверх. Первое, мы всегда будем пристегнуты к нашей трассе. Вот таким образом. Вот. Когда мы доходим до промежуточного этапа, мы отстегиваем один карабин, перестегиваем, потом второй. Всегда вы должны пристегнуты быть на одном. Второе правило – это держать дистанцию. То есть здесь тоже, руководствуясь здравым смыслом, особенно там, где у нас начнутся вертикальные участки, вот, если у меня вдруг произошел срыв, чтобы я не улетел на вас. Да. И третье правило называется камни. То есть тот, особенно кто идет впереди, не скидываем на камешки на тех, кто находится снизу. Если все-таки это произошло, вот, то нужно крикнуть всего лишь одно слово – камень. Учимся здесь, тренируемся работать карабинами. Здесь пока у нас пологий участок. В большей степени здесь тренировка. Основная работа будет происходить на вертикальных участках. О, как сразу красиво становится вокруг. Вообще, на самом деле, увлекательная история с вот этими перестегиваниями карабинов. Это не просто совершать восхождение такое пешее, это целый, понимаете ли, ритуал. Однозначно. Процесс. Ну, это такое, знаете, альпинистское восхождение лакшери уровня, правильно понимаю? Все верно. Это первые шаги для того, чтобы стать скалолазом, альпинистом, познакомиться с этим. Ну что, впереди у нас первый вертикальный участок. О-хо-хо! А пока давайте наслаждаться видами. Вы посмотрите, какой вид на реку Катунь открывается. Кайф! А выше я слышу уже крики птиц. Нас встречает хозяин места, сокол. Опа! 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 Ну вообще, смотрите, что могу. Крутые ощущения. А вот здесь можжевельник. По кроне дерева можно определить, что ему примерно 200-300 лет. А как это можно определить? Очень толстая крона дерева. На Алтае это считается священным растением. Правильно же понимаю, что в воздухе вот его аромат я сейчас ощущаю, и он очень полезен для там, здоровья дыхательных путей. Но здесь вообще много диких растений. Мы здесь и смородину можем ощущать. Ларри Крофт такое не снилось. А для Виктории Бычковой это реальность ее жизни. Вау! Вот это я понимаю. О, Боже! Как красиво! Фу. Ну что, поздравляю. Спасибо! Это было круто. Мы дошли. Ой. Но самое большое место в моем багаже на пути обратно займут эмоции, ощущения и уроки, которые я отсюда с собой вынесу. Но вот что мне точно хочется сказать, уже не первый раз в этом убеждаюсь, что выражение «покорить гору», мне кажется, это прям ошибочная формулировка. Абсолютно верно. Но это вообще общепринятое понятие в альпинизме, в скалолазании. Горы не покоряют. Мы покоряем себя на горах. Вот. А природа, она нам позволяет это сделать или нет. Мои 3 дня на озере Ая пролетели как один вдох.
И пусть оно совершенно не похоже на море, те, кто сравнивают стоимость отдыха на Алтае с курортами Турции и Египта, с морем, all-inclusive, бесплатными коктейлями у бассейнов, кажется, смотрят немного не туда. Там изо дня в день одно и то же, а здесь жизнь, которая бьет ключом. И это бесценно.